Салем Дасар! С вами школа Жанатель, и я сегодня хочу ответить на этот вопрос. Так, в казахском языке есть два буквы. Буква Н и буква Н. Как они звучат? Первое. Буква Н звучит, когда язык идет вперед. На. Буква Н звучит, когда язык идет назад. Ан. Видите? Те, кто изучает только казахский язык или иностранцы, могут не услышать этот звук, именно буква «н». Но этот звук нам нужен, потому что оно делает казахские слова более ритмичными, более мелодичными. Даже есть слова, которые пришли к нам от тюркских наших древних предков. Давайте разберем несколько примеров. Например, возьмем слово «атан» – «становиться». Да, в этом нету буквы «н». Думаете, вот почему взял этот пример? Но есть также слово «атан» – «твой дедушка». Да, буква «н» чаще всего используется в окончаниях «тәуелдік жылғау» и дает значение твой дедушка, например, да? Так, смотрите, пример. Например, фраза «батыр атан» – «стань батыром». И есть фраза «батыр атан». Как говорится, здесь это твой дедушка Батыр. Видите, вроде одинаково звучат, но разными значениями. Видите, Батыр-атан, Батыр-атан. Дальше есть такое слово күн. Это солнце. Когда мы говорим күн шықты, мы говорим солнце вышло. А когда мы говорим күн үйден шықты, мы говорим, что служанка вышла из дома. Видите, вроде одинаково звучат, но разные значения. И буква «н» более звучит мелодично и более твердо. Күн шықты, атан батыр. Дальше. Есть слово «правда», например, шын. И слово «вершина», шын. Вроде одинаково звучат, но разные значения. Смотрите, например, когда мы говорим «ол шындық айтты», «ол шын айтты», он сказал правду. Даже более мягче звучит. Шын айтты. А когда мы говорим шын ғашық, а не шын. Видите, более твердо, и мы понимаем, что речь идет не о правде, а вершине, в которой мы даже указываем, да, шын, а не шынтыр, а не шын ғой деген сияқты. Вот так, в этом их различие. Надеюсь, вам было понятно. Если еще есть вопросы, можете написать в комментарии.